хоры свистят по степи. Только ветер гудит в проводах, только звезды мерцают. Темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу гражданки Советского Союза. Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет расти, победа будет за нами. Сегодня мы собрались с вами, чтобы почтить память наших воинов-земляков, павших за Родину на полях сражений. Сегодня день памяти и скорби. Сегодня, 22 июня, мы отдаем дань памяти и уважение всем, кто погиб, всем тем, кто пережил те кровавые годы. Мы внуки побед, мы внуки солдат-победителей, с гордостью говорим слова благодарности нашим предкам за то, что имеем возможность жить в свободном, независимом государстве. Я благодарю всех тех, кто в столь ранний час принял участие в этой торжественной, но скорбной акции памяти всех тех, кто пал, всех тех, кто 1418 дней и ночей платил высокую, дорогую, кровавую цену за то, что вот уже больше 70 лет мы все с вами живем в мире. Дорогие друзья, мое детство пришлось на 70-е годы. Казалось бы, уже много времени прошло после начала войны, после победы. Но у меня всегда создавалось ощущение такой близости этих событий. Все как-то было проникнуто тем, что война не так давно была, и победа, вот она, произошла почти вчера. Даже по прошествии стольких лет, 70 лет со дня победы, 74 года со дня начала войны, надо об этом всем помнить, так как будто это случилось только-только, чтобы этот ужас больше никогда не повторился. Действительно, огромное вам спасибо за то, что вы собрались и выделили этот день среди многих других. Надо помнить, чтобы никогда это не повторилось. Спасибо.
Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.